Міської татарки в 1944 році, на і Мам Мацюка. До мене звернулася людина, а в котрій вкрали чоловіка, саме вкрали на території, де він працює, в нагу зайшли свої ДЦК, збили людину, він їхав на велосипеді на території роботи. І витягнула їх було четверо чоловік, і витягнула його насильно за територію ТЦК та везли в невідомому напрямку. Але це ще не все. Людина має вади з серцем, а саме в нього пороб серця. Документи особисто я бачила, документи підтверджують того, що в нього є пороб серця. А і попри цього, згідно чинного законодавства, людина в нього є група. Вона не, не попадає під мобілізацію. Але ТЦК ситуація не хвилює, стан здоров'я людини. Ну, те, що відбувається, ви самі розумієте. Зараз ми візьмемо, візьмемо усю необхідну інформацію. А, не Якщо вам удобно розмовляти на руску, можете і на русську. На До без різниці, це кожна англійська. Здравствуйте. У меня вчера похитили мужа э, с территории э, ну, его работы. Он работает на заводе. Э, никогда никому ни в чем не отказывал. Это человек, который завод помогает, в принципе, ЗСУ. Вот, э, ехал на велосипеде на работу. Его сбили. Э, запихали в бус, тапки разбросали. На рюкзак туда сверху О, короче Подождите, человек, пожалуйста нет. наталья ой, Аллочка, уточним а где именно на велосипеде он на территории ехал на территории завода на уже на территории завода да. он да. на велосипеде да, да. А, как ну как говорят что вообще ЦК бегали по территории завода так да им замечания даже делали вот а, украли его не было связи сутки с ним ну да получается сутки не было связи название завода не говорили он сегодня появился в 7 утра на связи. Получается, никто не знал, где, где его искать, что с ним происходит. Кушал он, не кушал. Голодный, холодный, побитый. В 7 утра он сегодня оказался в автобусе уже. У нас, получается, за сутки человеку определили, что он годен. Хотя... Что он здоровый, да? Да, что он годен и здоровый. А у него справка, вот такой большой документ о том, что у него порог сердца. А вы можете показать? Покажите, да. пожалуйста. Мы сейчас на камеру покажем. Это город Запорожье, ребят. Можно я? Да. Вот, ближе. Есть группа, вот она. Если мы вот так вот посмотрим. Так, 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 так. А, вот. так, так а даже требует дообследования, да. Держите. А, чтобы установить группу, надо его дообследовать. Никого Если это он, не интересует. Вы хотите все-таки инвалидность именно? Да. Угу. А почему не оформили раньше инвалидность? Потому что, ну, мы живем так, что боялся он просто пойти к э, по врача. А что именно? А ему говорили, пойдешь к врачу, тебя там словит врач обязан обратиться в ДЦК. Тебя там словят, тебе там словят. Ну, получается так. У человека этот... Э, все за него переживают, весь завод переживает, родители переживают. Дети маленькие, два сына плачут дома, потому что видели, как папа теряет сознание на улице. И они теперь не могут понять, как он будет там, со своим потерять сознание, находиться в части. То есть у него из-за его состояния и заболевания он теряет сознание? Постоянно, постоянно теряет сознание. Мы с ребенком его находили под лестницей дома лежавшего. Пришли, э, ну, скупились в АТБ, взяли колбасы там, хлеб, ну, как, как все, да, продукты. Приходим домой, малой кричит, мама, там папа лежит. Скажите, а на работе он, он работал, он терял сознание? Да, на работе все знают, что он теряет сознание. То есть он, могут, есть свидетели, которые могут подтвердить? Все, весь, э, весь цех где он работал, может подтвердить, что Алексей в кабинете теряет сознание. Потому что ему ну, жарко на улице, холодно на улице, начальник что-то его наругал там, или где-то, короче, перенер моментально потеря сознания. Со мной дома, с женой поругался, все, потеря сознания. моментально. Я понял, скажите, пожалуйста. Да, нервная... Вы обратились в полицию? Обратилась в полицию и показала этот документ. Что они сказали? Она позвонила какому-то Антону и сказала, а он уже едет в часть. То есть полиция, несмотря на то, что человек в опасности, он нуждается в помощи, да. они не, бездействовали. Да. Я спросила, где он находится. А, они сказали, что он на распределительном пункте. Я спросила, где они сказали, мы не... Это здесь информация. Полиция знала, где он находится, но они сказали, что не будут его оттуда доставать. Потому что они напрямую позвонили какому-то человеку, который знает, где Скажите, а может с туда кто-то звонил, просил какие-то его вещи привезти, документы? Нет, ни одного звонка не было. А вы говорите, у него рюкзак был, а шо, вот, в рюкзаке обычно, что он у тебя там? Судочек с котлетами на работу. Покушать, да? Да, покушать, да, документы могли там быть. Ключи, получается, от дома, от работы, от всего, ну такая стопка у нас ключи, там, да. От сейфа. Да, от сейфа. Возможно, там были деньги. Я у него по не влажу. То есть, я поняла. А какие документы у него должны Могли быть там водительские права, потому что у него есть машина. Но так как лето, ну он ездит на велосипеде. Ну, Ну, да? Ну и для здоровья Да, и для здоровья полезно, да. Вот как-то получается так. Так, смотрите, я знаю. Сбили его руками. Велосипеда. На территории получается завода, они туда проникли. А кто их они туда... уже там стояли, они они погнали сначала за одним определенным человеком, не догнали его. И потом им на глаза попался Леша. А скажите, а он уже шлют сообщит о том, что у него порог сердца, информацию? Да, я у него даже это спросила, говорю... А ты им говори, говорил о том, что ты болен, когда он сегодня в 7 утра набирал меня? Он сказал, ты не представляешь, что там происходит. Им всем. Им. Им просто все равно. Не, ну человек, если больной, ну, если согласно закону, да, есть закон. Ну, и... ты же с собой в трусах справку не носишь, значит, ты здоровый, все. Так, я знаю, что вы написали, вы заявление написали, и, и кто еще написал заявление? Кто я написала заявление, мать его написала заявление, и все сотрудники, которые это видели, позвонили на горячую линию 102 и сообщили о похищении человека. Что они видели, как человека неизвестная гражданская машина похитила. То есть они были... Не э, на полицейской машине, не на машине ПЦК, а именно. Не, не опознавательных знаков, там, допустим, там кресты какие-то, либо еще флаги, ничего не было. Обычная, обычная машина, как ездит по городу. Ну, Ланос, там, я не знаю, или что там было, а, ну, просто обычная машина. Гражданская машина, на которой ездят обычные люди. Скажите, а с вами. Вот, вы вчера написали, да, я так понимаю, заявление? Да. да. А с вами э, связывал, связывались с полицией? Нет, ни разу не позвонила полиция. Никто не позвонил. Нет, да? Ага. Вы можете показать э, фотографию мужа? Да. Ага. лицо, только типа, без... Э, лицо увеличите хорошо. Сейчас, подождите. Одну минутку, сейчас я где-то еще... Не застановите. Так, ждем, пока Алла найдет фотографию своего мужа. Значит, ребят, э, еще раз напоминаю, я могу... Магистр... Все фотографии можно да, Конечно. Я магистр профессионал в области запуска на село. Когда тело касается инвалидов, когда тело касается опекунов, доглядачей, Человек, который болен, как в данном случае. А мимо пройти я не могу. Почему? Вот это узнавательное Лицо просто и все. А, я не могу пройти мимо. Я училась, я получала образование. Да, сейчас я переключу. Сейчас мы его покажем. Показывайте. Вот. Как его зовут? Алексей. Ребят, Алексей какого вот рождения? А 92-го. 92 -го года, держите. Был похищен. Это во сколько вчера было? В 6.57 он позвонил моей маме утра. Да, в 6.57 утра. Его уже трепали, короче, кричали в трубку, она услышала только, фамилия твоя, фамилия. Угу. Он говорит, волощук. Я помню, сейчас я переключусь. Значит, ребят, все вы прекрасно видели, что был похищен человек. Человек, который падает сердце, сердца, а именно порог сердца. Документы, подтверждение о том, что у него порог есть. документ о том, что, чтобы его не мобилизировать, мобилизировать он попадает он под эту группу, согласно данному документу. Значит, я советую Алле это написать, то, что они написали заяву, вы сами понимаете, написать самое поведомление о причине чему им самое поведомление, потому что на протяжении 24 часов должно открыться, должна полиция открыть уголовное дело обязательно. Если нет, то идем в следственному суду. Дальше. Я предлагаю Али написать не только в полицию, но и в областную прокуратуру и обязательно в суд потому что вот окно я говорят да там не действовать законы надо за законом действовать сами понимаете что вы можете попасть под раздачу поэтому как то так Поэтому надо защищать себя надо защищать свою семью и когда идет насилие в отношении детей, и еще, значит, мы подали заяву в обычный суд. Я вам рассказывала о действии ЦК в отношении отца, который воспитывает сам ребенка, которому 14 лет. Значит, для того, чтобы суд задержал автоцикла, дать ему отсрочку этому папе и, соответственно, дальше будем действовать. То есть они нарушают права не отца, они а нарушили права ребенка. А в данном вашем случае, значит, это нарушение, да, инвалидности нет, ничего. Есть документы, которые подтверждают о том, что его не имеют права трогать. Сколько парни лет? 32. 32. 32 года. Да, 32 года. Поэтому кто может тоже сделать звонок на 102, сказать, что вчера приблизительно около 7 утра был похищен именно с территории места работы Алексей, которому 32 года. Фамилия, имя, отчество? Волощук Алексей Леонидович. Был похищен, с ним связи нет. Да. Сейчас, подождите, я на вас переключу. Скажите. Вчера приблизительно, если точно, это было в 6.57, был похищен мой муж. И связь с ним оборвана. Был посажен в неизвестную машину гражданского ну, типа. Mm -hmm. Это была не военная машина, не полицейская, не какая-либо другая там, mm -hmm. не скорая, да? Mm -hmm. Вот. Был похищен ну, в такую машину и увезен... Фамилия, имя, отчество людям скажите. Я сказала, Волощук Алексей Леонидович, uh -huh. да. Mm -hmm. а, ребят, кто может, пожалуйста, звоним на 102. Обязательно надо помочь человеку. Его сотрудники, уже более 50 человек, позвонили на 102. Но это никаких результатов не дает. Никому не перезванивали. Никому вообще? Никому не сказали. Потому что, как, когда я пришла в отделение заводское, ну, вот этот райдел, угу. а мне сказали, мы знаем, где он, ну и что. То есть ему вообще все равно на состоянии. Э, да. Состояние сгорания, Они посмотрели говорит, даже так. вот эту справку в телефоне. Говорит, а что вы раньше когда этим не занимались? А какая разница? Это ему справка все равно дает, э, дает отсрочку. Говорит, надо было официально обратиться, говорить, в больницу, говорить, оформить ему отсрочку. А так как вы это не сделали, пусть идет и служит. Потом. А зачем ему официально делать отсрочку, если у него есть документы необходимые? Он бы надал сотрудникам ТЦК, а те бы сделали сразу бы отсрочку. Правильно? Ну, сказали, так это не работает. Надо, короче, если у тебя бумажки нету, что ты забронирован или отсрочен, тогда все, это все ничего не действует. Так они что, это получается решили им новое сердце? Не знаю, да, получается, они сказали, что будут сейчас вот там, да, в учебке разбираться. И как так можно вообще человека за сутки уже в учебку отправить? Нормально, это нормальная практика, когда у нас... А вы не рассказывали? Спрашивали, он ВЛК прошел или нет? А, да, он по телефону вкратце очень быстро сказал, что прошел ВЛК, говорит, ну, говорит, ты бы знала, говорит, что это такое. Ну, это, ну, это, ну, это вообще, ну, это был маразм, говорит он. Это не ВЛК был, а маразм. Где тебе посмотрели, что у тебя зубы на месте и писюн в трусах есть. Все. Ты годен. Это да, был? Да. <связывая> у тебя есть две руки и две ноги. И зубы на месте. А насколько мне известно, вы сказали, что там он ваш муж сказал, что там был один врач. Да. да? А как же анализ крови, который делается не одни сутки, да? Нет, анализ крови делается сейчас быстро, даже в течение часа. Да? Анализ мочи тоже, да? Такого? Ну, за да, мочу ну, я не знаю. А я не знаю. Ну, человека, чтобы понять насколько он здоров, надо пройти нормальное количество анализов. Вот для того, что, не знаю, ему нужно сейчас УЗИ сердца сделать. Его должны были отправить, тот врач, который в ТЦК, где он проходил обследование, должны были отправить на обследовать. Это раз. Во-вторых, если он ну, говорил, что он болен, могли сказать, позвоните родственникам, пусть привезут конечно, справку". документы, конечно. А у него есть Нет? с собой копия? У него вообще телефон появился через сутки а вы, получается забрали, да? Да. Сразу же э, он, он успел только когда его за, э, ну, крутили, получается. У него слетели кроссовки, люди рассказывали, короче, этот, без обуви было, ему туда обувь на голову закинули, короче, в машину. Вот. И все, с этого момента, как он успел нам позвонить, угу. телефон у него, короче, выключен. У меня сообщение есть, э, вот, могу вам показать в этом, в Телеграме, в котором это часу было. Просто одно короткое сообщение и я цикл. Все, после этого телефон не работал. Сейчас я вам покажу. А вот. Он, он уже вышел на связь недавно. Но он мне не звонил, он просто коротко написал. Смотрите. А вы, может, наберете, уже попробуете? Сейчас попробую набрать. А, ну, если бы у него телефон, он, наверное, коротко мне сообщение написал. Ну, давайте сейчас попробуем, если будет включен, да, телефон. Ему же дают на 5 минут, он сказал. Ему вообще в автобусе дали телефон, чтобы он жене деньги на карту скинул. Он сказал, у меня жена без денег сидит, детей чем-то кормить надо. Не, ну спасибо, хоть тут не встречу. А а звонок идет. На включайте громкую связь. Алло? Нет. Нет, не берет. меня голос показался. Повезет. везет. Он бы сам, наверное, набрал, если можно было говорить. Телефон отдали, получается, для короткого сообщения, что он а, находится в учебке, да? Юрий пишет, не верю. Юрий, аж, а ну, напишите подробнее. Это непонятно, что вы там пишете. Не получилось, да? Нет, не берет. Да. Так, ребят, смотрите, значит, что дальше мы будем действовать? Мы напишем поведомление про злочин. Еще раз напоминаю, насилием никогда ничего нельзя было решить. Если вас кто-то атакует каким-то действием, которые несут характер насилия, не ведитесь, потому что Ваша жизнь это только ваша жизнь. Так, а ну спокойно, все, все будет хорошо. И обращаюсь к властям, я знаю, что вы меня смотрите, помогите разобраться в данной ситуации, потому что корявый это ты в данной ситуации, потому что человек, у которого порог сердца, есть еще, повторяю, есть документы. Прошу вас вмешаться в данную ситуацию и помочь хлопцу. Потому что все должно быть согласно чинного законодательства. Я знаю, что вы меня смотрите. Я это чувствую. Я даже вижу в эфире, что вы нас смотрите. Гость, ты о себе рассказывай. Что произошло? Вчера на территории работы хлопца сбили с велосипеда сотрудники ТЦК и похитили его с территории, там, где он работает, запихнули его в бус, закинули обувь, обувь закинули, да? не в бус даже, а в обычную гражданскую машину? Просто в машину, вот какую-то гражданскую. Поэтому, я еще раз говорю, насилие не должно быть, все должно быть согласно чиновному законодательству. И я как говорила, так и повторюсь. Если воевать, то воевать должны все. Почему мужчина, молодой человек, у которого порог сердца, который имеет право на отсрочку, должен воевать за того, который грабят нас и уезжает за границу там Так, я буду заканчивать эфир. Давайте еще раз скажем данные, попросим людей, чтобы тоже позвонили. Сейчас еще раз, пожалуйста. Алексей Леонидович Лавачук, он работает... Работает. Да, если кто его знает, пожалуйста. Не оставайтесь безразличными, звоните на 102. Вчера И сообщите, что в 6.57 он уже был э, ну, похищен. Получается, через 3 минуты он уже был в гусе, Ну или э, в машине, да, извините, что ну, неправильно Все говорю, хорошо. да. Вот, э, он был похищен, а сейчас уже буквально за сутки человека с пороком сердца уже оказался в учебной части. Уже вызовет, да? Да, это жена пара. Или имя отчества. еще раз, Алексей? Волощук Алексей Леонидович. Вот рождение. 1992. Ребята, город Запорожье, поэтому убедительная просьба, прозвоните на 102, чтобы сегодня это тоже зафиксировать. А мы со своей стороны, он, люди пишут, 3К, выйти из буса. А мы со своей стороны... Четыре человека одного крутили, он не мог. А люди, которые видели, сказали, у него не было шансов. Я в шоке. Вы главное не нервничаете. Будем добиваться. Жалко, что сегодня выходной, если бы вы просто вчера, привет Харьков! если бы вы вчера раньше позвонили, мы бы даже звернулись здесь на месте к по повноважному правам человека. Вот. Ну, ничего страшного, то, что не оформил бронь или отсрочку, у него есть документ. На основании этого документа мы должны были сделать отсрочку сотрудники ТЦК. А, к сожалению, а велосипед, кстати, куда дели, люди спрашивают? А велосипед сразу выбросили, а сотрудники подобрали и отвезли. Я, я хотела вчера, конечно, по-плохому поступить, написать на кражу велосипеда, но решила, короче, ну по-честному. Да, Да, правильно. да забра, забрали сотрудники на территорию, там, где он работает. Забрали и все. Мне сегодня позвонили, говорят, велосипед же у нас. Я говорю, ну, у меня нет возможности сейчас на него приехать. Пусть ты. Да, люди пишут, что это разбой. Вы, главное, держитесь, хорошо? Я вас очень прошу. А детям что, надо? Так, спокойненько. Ребят, поэтому убедительная просьба. Вся информация по поводу Алексея есть. Есть его дата рожде... год рождения, есть его фамилия, имя, отчество. Это произошло в городе Запорожье около 7 часов утра. Эту э, ситуацию просто так оставлять нельзя. Потому что человек, еще раз говорю, у него есть законное основание получить повестку. Хорошо, ТЦК его украли, привезли к себе туда. Э, но они, я больше чем уверена, что Алексей им дал информацию, что у него круг сердца. Я больше чем уверена. У него же есть этот документ, кукла, да, фотография этого документа? У него нету. Нету, да? Нет. Он, Она по, только л... есть дома, это мне мама скинула. По-любому он им сказал. И почему сотрудники ТЦК не предложили э, семье привести этот документ, э, вопрос, конечно, остается открытым. И почему полиция, когда увидела документ, знала, как с ними связаться? Не отреагировала, да? да? Но, к сожалению, полиция выполняет много из них. 60-ю статью Конституции, 41-ю КПК. Так, еще раз скажите его фамилию, фамилия, имя, отчество. Волощук Алексей Леонидович. Волощук? Волощук. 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 Волощук Алексей Леонидович. Волощук Алексей Леонидович. 92 -го 92 -го года, года рождения. Так, еще раз скажите ФВ, чтобы мы с ним тут поговорили. Я не знаю, кто там будет о чем-то разговаривать. Ребят, нет, если мы объединимся, никакая конституция на паузе не будет. Ну понятно, они могут и Арена, к сожалению, сказать все, что ты хочешь. Ладно, будем заканчивать с вами эфир, потому что нам надо еще некоторые... Этот, скажите мне, некоторые вопросы обсудить. С вами была Анжела Рустемовна, онука Джавейра Махмедовича, та внука репрессована Крымская Ретатарка в 1944 році, Михаил Ибрагимовна Хупан. Дякую вам за підтримку. Иван, иди нахрен за своим кровожадливым дедом.